Здравствуйте! Показываю вам камин, как сейчас работы близятся к завершению. Вот сделали облицовку камина под кирпич, внизу песчаник. Здесь вот на этой поверхности будет сделан рисунок. На днях придет художник и будем расписывать. Сейчас выбираем рисунок. Камин сделан так, что отапливает две комнаты, большую гостиную и спальню. Сейчас покажу, как сделано. Вот спальня. Сейчас мы здесь все красим. Вот так сделан воздуховод с жалюзями. И в спальне тоже тепло. Когда спальня нагревается, жалюзи закрываешь, и в комнате тепло. Можно регулировать подачу тепла. И сюда, на эту комнату, сам камин греет. И 3 воздуховода на зал. Камин нагревает примерно за час. На улице, если минус 15, и как бы дом есть холодный, за час здесь он нагоняет температуру до плюс 20. Очень хороший камин, дает очень хорошо тепло. И когда потом закладываешь топку, он где-то часа 4 горит в медленном режиме и поддерживает температуру в доме.